Скажите, пожалуйста, вы будете печь пасхальные куличи или покупать будете? Обязательно печь. Уже, уже много лет сама пеку. И вообще я стараюсь, чтобы питание моей семьи, а у меня муж, две дочки, еще животные есть, чтобы питание всех было сбалансированным. Дальше, Буду печь. А вы всегда сами печете, да? <свят> не всегда, это второй год. Нет, будем покупать. Вы сами не печете? Нет, Нет, не умеем еще. Мы всегда пекли. Когда у меня дети были маленькие, я пекла каждый год. Это был для нас самый настоящий праздник. Сама пекла на три семьи, детям и себе. Купим просто и все. Вас устраивают цены на Пасху? В этом году нет, вообще никак. Они не радуют. Ну а цены у нас на все поднялись, поэтому что поделать. А вы маленькую или большую взяли Пасху? И ту, и ту. При наших доходах, я пенсионерка, у меня пенсия минимальная, очень тяжело. Это так, что Пасха. А какую именно Пасху вы купили, большую маленькую? Большую. Какая цена за нее? 25 гривен, 5, полкило. Петь будем. Вы всегда сами печете, да? Да. Конечно, буду печь. У меня есть свой особенный рецепт пасок. А можно знать его? Э понимаете, тайна, bueno, здесь это не тайна, просто нужно вкладывать любовь в, в, свои... в свои пасочки. Да, он как малюнок такие. Каждый год одинаково не получается. А есть какой-то рецепт у вас, пасхи домашней именно ваш? Не скажу. Рецепта нет, у меня традиционная паска, как из поколения в поколение, как пекли мои родители, так пеку и я, так и детей научила. На пол-литра молока пачка жира, любого масла сливочного или маргарина, 15 яиц, 2 стакана сахара и мука. Все. Всегда сами печать? Да, да, и по этому рецепту. Все хорошо получается. Надо было вчера вымешивать тесто, вчера было чистый четверг, вымешивать тесто, все домашнее, яйца добавлять. Это все руками месить, а не в тестом месах Я использую творог, купленный на рынке, цукаты, частично сделанные мною, частично мы покупаем, изюм, цукаты, э, сухофрукты. Все это я смешиваю. Обязательно нужно протереть как пюре. Далее добав... нужно добавить э, сливки, сахар, ванильный сахар и э, заранее запаренный в кипятке желатин. Все это перемешивается, выливается в застеленную полиэтиленом форму для торта. И э, можно поставить, если нужно очень быстро, то в морозилку. Если есть у вас немножко времени, вы, например, хотите утром посвятить э, пасочку, и она будет вполне транспортабельна, за ночь она э, Примет форму, которую вы ей придадите. Это будет очень вкусно. А какие будут блюда праздничные на вашем столе? Ну, как обычно, яйца крашеные, Пасхи, Это покупные отрасли. или покупные, да. А там уже будет видно, какие будут. Шашничочки по-любому будут. Это традиция неизменна. Блюд не сильно много будет. А что именно будет? Что будет? Колбаска, сыр, рыбка, пельмени будут. Так особо в этом году не разгуляешься. Это будут салаты, опять же, постные салаты. Там, например, если раньше использовали в оливье колбаску, мясо, то теперь это сыр колбасный с копченостью. Замечательно заменяет. Это какие-то соленья. Это первый зеленый борщ со щавлем, который мы вырастили на участке. Картошка, как всегда, самое что недорогое. Вот паска, яйца. Ну и винегрет. Колбаса, я так думаю, вареная 100% домашняя. Кровянка будет, мясо будет, баклажаны будут. Кур, курочка. Мы пенсионеры, мы любим курочку. Нам доступна более-менее. Колбаска. Ну и все.